Привет, друзья! Вот у меня уже новогоднее настроение. Поставила себе елочку. И теперь возникло такое вот очень-очень сильное желание, чтобы елочка стояла возле камина. Ну, так как я живу в квартире, и камин как бы здесь никак не уместен, не построишь, но хочется очень, я решила ее сделать из вспомогательных штучек. В общем, достала я вот такие вот коробочки. И смотрите, что я соорудила. Соорудила я себе камин. Это просто черновик. Я просто вот сложила. В общем, вот такой у меня будет камин. Смотрите, какой он будет большой, удобный. Сзади будет стенка еще у камина обязательно. Вот. Но это вот черный каркас. Теперь я хочу все это в таком виде. Не могу, конечно, оставить. Надо обклеить, привести в чувство. И увидите, наверное, что у меня получится. В принципе, я пока сама не знаю, что получится. Но хочу, чтобы получилось красиво. Это у меня свой верх. Он сюда как бы... Он просто подошел, я положила. Вам придется ее тоже, если захотите, отдельно приобрести какую-нибудь деревяшку сверху красивую. Вот, а камин сам сейчас разберу и скажу. Я вам сейчас скажу размеры коробок, которые я использую. Использую я вот такую коробочку из-под конфет. Они у меня одинаковые. Их размеры, сейчас я вот где-то записала, я вам скажу. Короче, здесь идет ширина коробки вот так, вот 36 сантиметров. Высота коробки идет у меня 16 сантиметров. А вот так вот вдоль, вот так вот, вот такая ширина, вот эта сторона у коробки идет 22 сантиметра. В общем, 22, 36 и вот этот угол у нас 16 сантиметров. Вот такие у меня коробочки. На камин у меня ушло их, вот сами видите, 3 и 4, это 7 и 4, 11 штучек ушло на сам каркас. Но вы понимаете, что в таком виде ее не оставить. Я ждала время, у нас карантин страшный, все закрыто, все магазины закрыты. Я ждала время, хотела, чтобы открылись магазины и купить обои под кирпич. Но я так понимаю, что это не быстро будет. И почему-то у нас продлили карантин, и этого мне до Нового года не дождаться. Я придумала кое-что другое. Я из этих же коробочек делаю вот такие вот кирпичики. Нарезала, ну, конечно же, хорошим лицом буду это все делать. Нарезала я вот такие кирпичики. И смотрите, мне понадобится их двух видов, двух размеров. Один размерчик будет вот такой высоты, но вот такой ширины. Высота, ширина. А другой размер будет вот такой. Вот этот вот размер будет один. Вот такой. А вторая будет вот такая. Понимаете? Сейчас покажу как. Вот эти коротенькие, вот сюда у меня пойдут две штучки. В общем, два кирпичика. Тут. Это коротенькие. И так по кругу. Они вот по этой части идут коротенькие. Два кирпичика. Они же у меня кирпичики пойдут вот так. И их будет в одном ящике 3 штуки. Вот 3 и 3. В общем, 6 штук. И 2 штуки, вот только чтобы одну сторону склеить, вот эту. Я потом вам все посчитаю и скажу. Их удобно сразу вырезать из коробки. Вот смотрите. Из одной коробки, такой же точно, как там лежит, у меня получится 1, 2, 3, 4 и 5, 6, 7, 8 длинных. Из вот эти 8 длинных, вот 4 не надо трогать вообще точно, а то просто обрезать. А вот эти, вот здесь останутся вот такие квадратики, ровные квадратики. В общем, нам вот эта часть нужна, а вот квадратик останется. И у нас из всей коробки останется только 4 вот этих ненужных, вот таких размеров квадратики. С одной коробки только вот это будет лишним. Вот это. 4 штуки вот таких квадратиков.
А остальное, вот обрезали мы вот эти крылья все. Осталась вот масса, да, нижняя. Вот эту накладываем вот так вот. И смотрите, 3 с одной стороны, 3 с другой стороны и 2 по бокам. У нас получится 10 штук вот коротеньких. В итоге у нас с одной коробочки получится 10 маленьких и 8 больших. Я почитала все, что нам нужно, чтобы сделать вот этот каркас. Только без верха. Наверху у меня деревяшка лежит. Я верхнюю сторону клеить не буду. Но если нужно, то тогда добавите чуть-чуть. Вот. А то, что вот сам каркас вот этот сделать, мне нужно 39 маленьких. Вот таких 39 маленьких штук. И 36 больших. Вот таких вот. В общем, 39 маленьких и 36 больших кирпичиков нам нужно. Также понадобится нам белая канцелярская бумага, обычная. Мы этой бумагой будем обклеивать коробку. И после этого только будем накладывать кирпичики сверху. Так, кроме этого, нам еще понадобится клей. Я сварила клей. Это много получилось, поэтому вам хватит стакан муки и литра воды. Я сделала клей, у меня оказалась есть такая вот щеточка. Вот, что мне еще обязательно нужны, понадобятся вам на всякий случай сантиметрик, вот ножики разные, ножницы, и если есть, будет отлично канцелярский нож, который выдвижной. У меня ее нету, я немножко намучилась, я руки себе ножницами тяжело все это. У меня почти все готово, осталось вот совсем немного, я сейчас дорежу тоже коробочки и потом начну все клеить. Вот такая вот история у меня. Если вам итог понравится, но я знаю, что понравится, и захотите это сделать, то вот я вам детально все разъясню. У меня даже вот есть такие зарисовки, вот смотрите. Это коробка какая у меня. Вот таких коробок у меня сейчас ушло 11 штук. И еще мне понадобится 6 штук таких коробочек, чтобы сделать снаружи вот такие кирпичики для нее. Вот, в общем, в итоге мне нужно 17 вот таких коробочек. У меня камин получится практически бесплатно, потому что я не потрачу ничего на него, кроме скотча. Один скотч нужен, 2 стакана муки и коробочки. Но коробочки мне достались бесплатно. У меня ребенок работает там на складе и привез их. Вот и все. Я практически ничего на него не потрачу. Вот клеить я начинаю, вот где 2 штучки боковинки. А клеить надо со всех сторон, поэтому я начну клеить вот таким образом. У меня листочки чуть-чуть переходят в бока. И пускай вот этот край будет вот прям притык. И вот сюда сейчас намажу клей. Вот у меня щеточка есть. Вот так вот. Кисточкой обмажу всю коробочку клеем. Вот это место именно, где надо бумагу наклеить. Вот таким образом помажу. И наклею клеем. Наклею бумажку. Пусть бока будут пока так. Потом я их сверну вниз, чтобы вот здесь у меня прям вот впритык бока. Вот. Вот и все. Наклеила. Теперь буду дальше клеить. Ну что ж, я обклеила все коробочки. Они еще влажные. Ну, заготовки все сделала. Обклеила белой бумагой. Это у нас днище, поэтому вот нижняя сторона не стала клеить. Они еще совершенно влажные. И поэтому я их поставила сушить. Хочу сделать одну поправку. Клей для приклеивания этих кирпичиков из картонки не подошел. Картонка стала меняться в форме. Она стала как-то выгибаться. И, в общем, некрасиво было все это. Поэтому с клеем картонка не пошла. Я просто бумагой обклеила. И потом пришлось изменить ход действий. И я нашла у себя пистолет силиконовый, который расплавляет силиконовый клей и клеит такими точками. И вот я все картонки подсадила силиконовым пистолетиком.
Получилось намного лучше, вот честно вам скажу. Без лишней грязи, без лишних этих намазываний. Быстро-быстро посадила кнопочки, приклеила и все. И вот сами посмотрите, как оно классно выглядит всё. Заднюю часть камина я сделала картонкой. Обклеила ее старыми обоями. Но можно было также выложить типа кирпичика бумажками. Но я сделала белым цветом. Кому как нравится. Я на этот камин потратила 2 дня. Ну, не полных 2 дня, но по несколько часов в день. Сделала из того, что у меня было. В связи с тем, что закрытый магазин, и я не смогла много чего купить, поэтому я его склеила буквально из ничего. Потратила я на него 15 коробок одинаковых. А также 4 штучки, палочки силиконового клея, который высаживала пистолетом. Если вдруг нет пистолета, то силикон можно подогревать на свечке. И вот так вот высаживать тоже. Поэтому вот можете так использовать, если вдруг не окажется под рукой. Что еще? Скотч один. Я не знаю, сколько сейчас стоит один скотч. Средний. Не самый большой, не маленький, средний. Канцелярской бумаги. Штук, наверное, 30. Стакан муки и литр воды. На этом все. Ну что ж, друзья, я сделала то, что я хотела. Это мой камин. Вот так он выглядит. Вот такой он красивый. У меня внутри дрова. Конечно, свет хотелось бы поменять на другой, но и так вроде неплохо. Сверху вот у меня какая красота. Поделкой будут еще коробочки с подарочками. И вот теперь вот так выглядит мой угол. Смотрите, какая красота. Тут у нас есть шикарный член. Есть нарды. Древние. Вот они. Вот так мы будем в новом году отдыхать уютно и красиво. На этом я с вами прощаюсь. Всех с наступающими праздниками. Оставайтесь с нами, следите за нами. У нас всегда все интересно. Пока-пока.